Сетка моя подошла, как будто была сделана под это дело. Только пришлось ручки переделать, чтобы они были съемные. И сейчас можно опускать ее до самых углей. И ручки вворачиваются, просто варил две гайки. Гайка с одной стороны, гайка с другой стороны. Сетка вытаскивается. Все, никаких проблем. Вот это вот трещотка сама, которая трещит. Это стопорит, чтобы она не проворачивалась. Ну, принцип трещотки, короче говоря. Сейчас дам воздух. Посмотрим, как он угли раздувает. Как в кузне. О, загорелись. Сейчас будем шашлычком баловаться. Тест-драйв камина. Сегодня 18 сентября 2020 год. Прошло 12 минут. Наш шашлычок подрумянился. Еще 2 минутки будем пробовать. Шашлык из куриной грудки. Мы пошли пробовать. Это еще одно приспособление. Когда вертел включаешь, чтобы дрова не внизу горели, а сбоку. Вот за вот этой решеткой вот тут дрова. Сварил вот такую рамку, подставку под горелку. Она просто вот ставится. Снизу шланг кислородный одевается. Так вот ставишь. А то завтра будем рыбу жарить. Надо сегодня приготовить. Все. Рассекатель. Все, осталось шланг подцепить, и горелка будет работать. Сегодня, как и обещали, жарим рыбку. Рыбка карпик. Это уже вторая сковородка. Чтобы не забрызгать, я накрыла фольгой. Вот уже часть готова. А вторая часть вот еще жарится. Мы уже вот будем снимать.